Любите дивитися телепередачі про змагання гімнасток або фоторепортажі про художню гімнастику. Неймовірно красиве чарівне видовище. Все в ньому прекрасно. І чудові костюми, і музика, і гнучкі спритні гімнастки, які закручуються химерними зміками і спіралями. А може, і ваша дочка теж мріє навчитися цьому. Тоді наші наступні гості розкажуть про художню гімнастику. Все і на майстер-класі доведуть це підладно кожному, аби було бажання. Вітайте нашу ранкову гостю. До нас завітала Адель Самонова, тренер із художньої гімнастики. Доброго вам ранку! Доброго. Ну і Адель прийшла не сама, і своїми вихованцями. Зараз ви їх теж побачите. Цю прекрасну малечу <схай> майбутній зіркові гімнастки України. Переконана! <схай> Хочу представити вам, Ярослава. Это самая младшая наша участница, гимнасточка наша, Ярослава Колесникова. У нас еще есть Леся Молчанова, которая э, всегда нас поражает своими элементами, очень красивыми. И Даша. Это старшая наша гимнасточка, Даша Колесникова. И она у нас всегда грациозная, всегда такая тоненькая. И сегодня мы будем вам показывать. Що така художня гімнастика і не словом а ділом. Да, так, <звач> да, да, не словом, а ділом. <звач> ну, але перед тим як розпочнеться власне сам майстер-клас, хотіла запитати, як же ви прийшли у цей вид спорту, тому що ну, так, це надзвичайно захоплююче видовище, але це дуже складно. Так, <звач> це дуже да, складно. Прийшла я в спорт дуже оригінально, мене привели родителі туди. <звачки> На самом деле этот спорт он воспитывает не только физические данные, но и моральные, поскольку когда идут соревнования, ты очень переживаешь, ты должен взять себя в руки, э ну, доказать себе самому, что ты можешь лучше, самое главное переступить не через кого-то, а через себя. Mm -hmm. И это очень интересное ощущение до сих пор как бы вспоминается девочкам они уже, они уже известны, потому что мы уже были на соревнованиях, уже делились этими эмоциями. В принципе, как бы все. Ну а какими мы вменяем выноволодить это для того, чтобы батьки разумели, моя донька может стать гимнасткой? Самое главное ⁇ это хотеть. То есть ребенок должен действительно хотеть. Если вы ему показали художественную гимнастку, и он говорит... Я хочу этот мячик. Я хочу вот так. Цей, вот, я, я костюм. Вот, да, я хочу <свят> вот это вот все. <свят> то это уже первый звоночек, что нужно вести своего ребенка на тренировку. Але часто густо просто ни батьки, ни не батьки, не дети не разумеют, что стоит за всей украсой. Да, да, да очень часто. Да, то есть э, э, это вид спорта олимпийского вида спорта и это сложно. Э, не все всегда родители оценивают, ну да. полностью понимают, насколько нужно много прикладывать усилий к этому. Но те дети, которые хотят, вот эти дети перед вами стоят, они хотят всегда их из зала выгнать очень сложно после тренировки. Сколько, до речі, дівчатка, <неп1> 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 <Red Jacket> скільки витрачаєте часу на тренування щодня? Мм, півтора часа у них. Тільки півтора цілих півтори години знаходитеся в спорті. Не набридає вам займатися цим видом спорту? А що подобається в цьому? Що більше всього вам нравиться? Еліменти, предмети, красиві, угу. красиві предмети. Костюми. Ну, у вас уже добре виходить, як вважаєте? Так. так. так? На змаганнях показали себе кращими. Так, так. Що далі плануєте? Плануєте в майбутньому бути олімпійськими чемпіонками? Ну, <смеш> <смеш> не, не <і> наше, звісно. <смеш> <смеш> да, наші будущі олімпійські чемпіонки <смеш> повідительні. <Побігівці. смеш> ну, якщо все-таки і дитина хоче, і батьки вирішили віддати <смеш> у займатися художньою гімнастикою, що знадобиться для занять обов'язково перше? Обізально опять же, желання ребенка і родителей, а, тренер. У нас в городе Херсоне замечательные тренера по художественной гимнастике. Они есть буквально во всех микрорайонах. То есть, если есть желание, возможности есть. Тренера у нас, еще раз повторюсь, очень профессиональные, они интересные, очень любят детей. То есть они с детьми всегда в таком э, красивом контакте. И поэтому, ну, обязательно, когда ты приходишь на тренировку, конечно, на первую тренировку ты с купальником, с получешками не придешь. Это должна быть хорошая прическа, то есть это гулька, это должна быть спортивная одежда, шорты, майка, там, как уже тренер скажет. То есть предварительно, предварительно нужно с тренером обговорить это. А потом, когда уже э, понимаешь, что ребенку нравится, то уже спрашиваешь у тренера, какая должна быть э, спецформа как бы, да, на тренировке. И, э, конечно, там уже когда идут развитие, костюмы, это, предметы, у нас очень много красивых предметов. Я думаю, девочки могут сказать, какие у нас предметы, да, какие предметы есть? Облачки скакала лента. лента и без предмета, да? Да. да. Какие любимые предметы? Мячик. А у тебя? Мячик. Мячик. Вот, как-то так. Кожа набирает до души, так? Ну и, соответственно, если вы уже стали на этот сложный шлях, то необходимо харчування, так? Да, да, питание это очень сложно. Почему? Потому что... Девочки, которые занимаются художественной гимнастикой и вообще спортом, всегда любят сладенькое, потому что в сладком очень много энергии, и это очень вкусно. Но для нас сладкое — это такой момент, который не всегда можно. То есть булочки разные, разные много количества конфет — это, конечно, это просто лишаты детства. Да. Просто, доньку. да. Но ну, я думаю, что я не думаю, я уверена, что каждый день по две конфеты, ну, шоколадные или какие-то, это можно, это нужно, потому что это энергия, это счастье, самое главное, это детское счастье. Вот. Ну, конечно, это фрукты, всегда фрукты, всегда овощи, мясо обязательно. Ну, как по, по желанию, конечно, родителей, но все же основоположниками питание это вот так, фрукты овощи мясо каши обязательно mm -hmm. ну то есть такое спортивное питание как у всех спортсменов ну в принципе рацион достаточно резноманитный, то да, что, да, что да, да. то есть на диетах голодать ни в коем случае никто никогда не голодает это неправильно то есть все спортсмены это ну по крайней мере художественные гимнастки знают хотя очень многие очень часто перед соревнованиями бывает такое что сутки не едят и потом перед выходом там сахар на язык чтобы была энергия но это уже более взрослые, которые знают свой организм, которые уверены в том, что они выйдут и покажут мастер-класс, как бы. Но дети так не делают, и слава богу, детям так не надо. Сколько сегодня тренируется у вас девчаток и какого С какого века уже можно приходить у На художественную гимнастику можно приходить, в принципе, ну, с четырех лет, но это рано, то есть это зависит от ребенка. Если ребенок самостоятельный, и он может быть без мамы на тренировке, он не хочет к маме, и он слушает то, что ему нужно, то можно из четырех. Но в основном это пять лет, шесть и mm -hmm. выше. Вот. Багато девчаток сегодня а. занимаются художественной гимнастикой? Да, достаточно много Вы девочек любят этот, да, любят этот вид спорта, то есть у девочек это или танцы, или художественная mm -hmm. гимнастика. Вот. Ну, 50 на 50, но как бы не у всех это естественно получается, потому что от природы бывает разная комплекция, mm -hmm. разные данные физические, это очень зависит от этого. То есть есть, когда от природы даны данные восхитительные, гибкость, пластика, все. А есть тугие мышцы, которые должен растягивать не только тренер, но и родители. А -а -а. То есть родители должны дома тренироваться с ребенком, но только потом будут результаты. Ну, власне, mm -hmm. шановні батьки, все в ваших руках, якщо хочете, аби ваші діти були відомими спортсменами та спортсменками, mm -hmm. і на ваші плечі теж лягає величезна відповідальність у цьому, не лише на тренера. Ну і чекали із нетерпінням на yeah. майстер-клас, який дівчатка нам сьогодні готові влаштувати. Хотіла yeah. би. Yeah. Вам э, мы бы хотели вам показать э, самые начальные элементы, из которых начинается и на этих же элементах базируется художественная гимнастика. Это левый продольный шпагат, левый продольный шпагат. Да, в этом элементе стопы должны быть натянуты, коленки ровные, спинка ровная. Да, как демонстрируют нам девочки. Потом поперечный шпагат. Да и правый продольный шпагат. В правом продольном шпагате может быть прогиб назад, руки на полу, ну или руки тянутся к ножке. Да, взять, затянуть ножку, как демонстрирует нам девчонка. Да, умнички. Также еще есть такой элемент, как мост с пола. Это начальный элемент, которым детки учатся. И давайте, мостик с пола. В этом мостике с пола можно подымать ножку правую наверх, да, и также делать переворот назад, переворот назад, да. Сейчас Даша нам продемонстрирует перевороты вперед и назад. Идите немножко в сторонку, лестница, вот, вперед переворот, да, и назад несколько раз, чтобы было видно. Через шпагат она переходит в одну позицию, в другую. Для этого, конечно, должны быть крепкие ручки, то есть только после того, как мы научились делать мост, можно научиться делать переворот. Также после того, как мы научились делать шпагат, можно сделать захват назад. Захват назад. Еще, еще покажу. Не становись на Да. Умничка. Также еще можно сделать скорпион в котором затянуть ножку в продольный шпагат. Опять же, это все гибкость стены и э, гибкость шпагата. Да. Леся нам сейчас продемонстрирует затяжку в сторону. Да, Затяжку в сторону. Умничка. Также она еще может продемонстрировать стойки на локтях. Стойки на локтях могут быть разные. Стойка вверх стойка в кольцо. По одной ножке вперед. Да. Продольный шпагат. Да. И также еще может быть в поперечном шпагате. Ну, да. Еще есть такой элемент. Выход на ручки. Да. И Ярослава, наша умничка. Она покажет нам колесо. Да. Стопы должны быть натянуты, колени ровные. Покажи еще раз, чтобы зрители увидели. Да. Ой. Хорошо. И что еще? Скорпионы. То есть это стойка на груди, ножки вверх. Стой э, скорпион вперед, ножки ровные. Да. И поперечный. Да. Ну вот как-то так. Это, в принципе, элементы, которые э, вначале основные были, и там уже более сложные. Ну, о, я думаю, що всі телеглядачі переконалися у тому, як ми казали, що це надзвичайно ну, красивий вид спорту, але дуже складний і потребує неабиякої витримки вашої дитини. Дівчатка з цим справляються на відмінно. У нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго ранку. Алло. Так, доброго ранку, ми з чимо. Я хочу багато людей та досі гімназів. Хто спортивний і дійсно, що мені. очень нравится, что дети занимаются этим видом спорта, прекрасный видом спорта. Очень рад, что такие молодые девушки и работают в тренеры, не обладали стоп, потому что я там проработал по гимнастике более 36 лет. Поэтому я хочу сказать, единственное, мне только одни не, не говорят, правильно называйте терминологию, гимнастическое. то, что называется перестатом, гимнастики называется а продолжение. А то, что называется, мы назвали продольный называется прямой, правый или прямой левый. Потому что мне очень резко ухо, когда говорят на продольный шаг гимнастики гимнастике. Болезнь там может по А у нас в гимнастике это называется по Угу. Дякую, ему спасибо величезне за звонок. вот так, и, бачите, именитые гимнасты нас навіть да. Это именитая терминология в спортивной гимнастике, в художественной гимнастике она очень похожа, но там есть определенные отличия. Угу. вот. Ну, как бы каждый тренер, назва... ну, есть определенные терминологии, которые пользуются, которые в учебниках, а есть... Ну вот у нас девочки знают очень много элементов, которые мы придумаем ну, сами э, название. Скорпион, да. правда? Да, е да. Скорпион это распространенное название элемента. Это как бы ну, есть стойка на груди. Uh -huh. Это когда ноги вверх. А скорпион это когда непосредственно ноги лежат на полу перед собой, как нам демонстрировала Ярослава. Вот. Ну, визуально и, схоже да, на Визуально это похоже на скорпион точно так же как и колесо это не методичное название это на им всем пользуются. Uh -huh. и, и этим названием все пользуются. Ну, головне, що дівчатка виконують це все правильно, ну і на повну силу. Дуже стараються <гум> пасибі вам величезно <гум> за те, що завітав до нас сьогодні зранку. подарували таке свято художньої гімнастики для всіх наших телеглядачів. Я нагадую, що гостями нашої ранкової студії сьогодні була Адель Самонова, тренер з художньої гімнастики та її маленькі вихованки. Сподіваємося, майбутні олімпійські чемпіонки України, які прославлять її на весь світ. Ну а наша сьогоднішня програма на жаль добігає кінця, обмежені ефірним часом. Дякуємо, що були з нами. Я нагадую, що для вас у цій студії сьогодні працювала я, Олена Юдіна за режисерським путем працював Антон Коломієць. на календарі П'ятниця вдалого робочого дня. І не затримуйтеся на роботі, адже працювати треба з розумом, а не до ночі. Хороших вихідних, яскравого літа, в нього. До зустрічі. Его глаза себе сказала, Хочу я в них тонуть, всегда я так мечтала.